Доброе утро, ребята! Всем привет! Мы уже провожаем нашего последнего гостя. Немася уезжает. У него сегодня автобус. Так что он собирается. Ваня сейчас его на машине отвезет на станцию. Ой, и все. Гости разъехались. Будем ждать Следующую партию. Будем следующую партию ждать. Последнюю. в этом году. В этом году, да. Все, Покедова. Покедова. Все, пока-пока, Димась. Пока. Все, поехали, ребятки. Ребята, мы, в общем-то, сейчас будем делать одну распаковку. Я делала опрос у себя в Инстаграм, на что сделать обзор, и вы голосовали. В общем, у меня сохраненные есть в Инстаграме. Кто вообще не в курсе, не понимает, что происходит, переходите в мой Инстаграм. Время пришло, посылка пришла, поэтому сейчас мы ее будем распаковывать. Она огромная. Посылка, Ваня сейчас ее несет. Обалдеть. Время пришло распаковывать эту большую, гигантскую посылку. У нас еще таких больших настольных игр не было. Еще у нас не было, согласна. Это же называется настольная игра, правильно? Ну да. Я думаю, да. Все-таки играешь на столе. Так. Раз, два, три. Та-дан! Вентилятор. Зачем? Вау. Здесь, короче, все, ребят, очень серьезно. Ё-моё. Вау. О, тут целая инструкция. Как же жалко, что у нас уже все гости уехали. Ничего, еще все вернутся. Ребят, спасибо вам большое за то, что вы выбрали Именно эту коробочку. Поэтому сейчас будем с вами все это дело собирать. Ой, как это все интересно. Я почему-то, когда смотрел, я был уверен, что... Оно в мини-формате? Да, мини-формат будет, и играть не будет подаваться воздух. А тут все серьезно. Тут все серьезно. Да, я думал, просто скольжение будет. Кстати, все деревянное. Да. Все Из классно дерева прокрашено. Выглядит все очень добротно. Смотрите, какая красота! Боже, какой он красивый! Ванюша вернется с каникул, Будет в он восторге. обалдеет. Будет Он просто Да я сам в восторге. Класс, класс, Так, класс. вот инструкция. Мне нужно сейчас все это посмотреть. И собрать. Да, потому что не будем мучиться и собирать без инструкции. Сразу это дело сделаем как положено. Ничего себе заявление! Да, вообще-то. Вообще-то, так, давай мы его Да, поднимем. достанем, Да. вытащим все нужное, Да, а коробку уберем, да? согласна. Смотри, вот тут вот это что-то, наверное, нужное. Да, это... Кстати, мы совсем не сказали, откуда этот у нас стол. В общем-то, он у нас пришел с онлайн-магазина Sport Spa. Это аутлет-магазин, там продается все. Мы уже о нем много раз говорили вам, рассказывали, потому что действительно классный сайт, мы им пользуемся. И вот в этот раз вы сами проголосовали, и мы вот теперь будем радовать ребенка и гостей такой классной штуковины. У нас никогда такого не было, мы всегда думали об этом. И потом, кстати, весной, летом, да, когда мы уедем обратно в Испанию, мы его заберем с собой и поставим там у нас дома. Он небольшой в плане Да. того, что перевозки. Что, 4 ножки скрутила и все. И все. Так, все, ножки готовы? Ножки готовы. Сейчас там для регулировки уклона, если пол кривой, также классно сделано. Я это в инструкции не смотрел, но я уверен, что это так. Ну да, по-другому. Закручиваем до конца, До конца? да. А там уже посмотрим, если нужно, мы подрегулируем. Дай мне, пожалуйста. Yeah.
можно турниры устраивать. На новогоднюю ночь будет турнир. 100%. Готово. Так, не нарушай. Я не нарушаю. Я даже убрала сторону. Это что такое? Never bought me always fresh, had to get it off the reps. Now I'm on a trip with my little ones. Keep it coming, we the best. I can never look a mess. I impressed and I watch the paper still come. We on the way, we came to play. Yeah, yeah, we came to play. We on the way. You know, yeah, we on the way. We came to play. All right now, we came to play. We on the way. Like right now, on the come up, got my funds up, on the 1-1. I believe that, for my loved ones and my son. I go down, you don't see that. Короче, ребят, классная игрушка, это супер подарок на самом деле, Ванюша будет в восторге, да, и не только Да, и ребенок, он, и и мы. взрослые тоже будут в восторге. Можно же придумать какие-то Челленджи классные. Например, если на какой-то праздник можно там шампанское пить, кто проигрывает. Ну, в общем, Это да. разнообразить. Кстати, это идея. Да, можно очень На нашу круто сделать. новогоднюю ночь. Так что, ребята, оставляем ссылочку в описании под видео, где можно заказать такой стол. Так что, кто живет у нас здесь, в Испании, в Андорре, я там не знаю, в Германии, в По Италии. всей Европе. Ну, По вообще всей доставка по Европе. всему миру. Просто там в зависимости от той страны, где вы проживаете, различные есть условия. Вот, так что посмотрите и заказывайте. Ай! Я отыграюсь. Бедный телек. Мы снова зажгли камин. Он такой уют, конечно, дает. И вообще, я в восторге, что он у нас есть. Многие спрашивают, где мы его заказали. Карифур. В общем-то, на этом французском сайте онлайн у них теперь продается и мебель, и всякая всячина для дома, помимо продуктов. Вот, но только онлайн это все дело продается. И есть еще люди, которые это все перепродают на других маркетплейсах. Вот, но я на Carrefour заказывала на официальном сайте, и оно все вместе шло. Вообще, пишите биокамин, и вам высвечиваются различные варианты. Еще есть подобный экземпляр на Westwing, тоже очень хороший, но там цена, конечно, какая-то заоблачная за него. И в Leroy Merlin тоже продаются онлайн, и есть еще маленькие, прям такие, что можно на стол поставить и как бы зажигать вам. Ну, у нас вот такой вот средний вариант. Что, надеюсь, кто спрашивал, дала я вам теперь четкий ответ. И вот эти вот шишечки, деревяшечки, это на Amazon. Я заказывала, они тоже отдельно продаются. И специально вот для подобного такого камина. Ума здесь. Ты меня преследуешь, да? Ходит за мной, бродит, мяукает. Да, Бусяшка? Хорошая моя. Нужно готовить сейчас покушать что-то. Не знаю, что готовить. А, у нас есть курица. Не, у нас вообще есть что покушать. Ваня сейчас монтирует, занимается монтажом. Я тут некоторые кусочки видео отсняла. У меня тоже много сегодня работала за компьютером. Глаза уже слипаются. Решила немножечко это отвлечься и вот посмотреть на огонь. Сегодня день так быстро пролетел. Проходит очень быстро. Выполняешь там все какие-то задачи, да, и из-за того, что все время занят, благодаря этому или из-за этого проходит день очень быстро. Вот. И мы, наверное, пойдем погуляем
немножечко, что мы дома сидели. Ну, я, по крайней мере, дома сидела. Анюту заберем и пойдем прогуляемся. На площадку сходим, свежим воздухом подышим. Вот. И такой вот план. В итоге я сделала себе салат с сыром фета со свеклой. Я тут его уже доедаю. А Ваня на телефоне сидел, поэтому он практически не ел. У него лапша с карри, курочкой. Вот так что мы обедаем. Всем приятного аппетита. Приятного аппетита. Я очень расстроилась, что мы ей не дали кофе. Она теперь расстроенная Она сидит. хотела воды, мы купили ей воды, попила воды, увидела кофе, такая, а мне? Да. Все, Кстати, я... вафельный пробовала? Нет, что вафельное. Да. Это мне? Не, тебе вот, ты же Ладно. вкусно хотела. Да, я Я хотела... хочу попробовать, не хочешь? Я туда не добавлял сладкий сахар. Написано новый какой-то вроде бы. Пряный. Не знаю, даже понравится тебе или нет. С пряностями. Нормально. Съедобно. Всё? Так, сливки быстро тают. Поехали? Поехали Анют, гулять? ну нельзя тебе кофе, доченька. Смотри, какая собака. Смотри, какая собака огромная. Смотри. Вот это да. Вы видите это? Дерево что-то попутало. Аня, красиво? Вообще, как круто вот эти вот огоньки смотрятся. Да, много. Не представляю, сколько здесь метров. Это даже не метр, километр. Офигеть. Закат такой красивый. Это. Папа Ноэль? Свечи. Открылся? Да, да, он есть. Ты пойдешь кататься? Нет, знаешь почему? Что я плохо без носков. У меня нет носков. Это единственное, что тебя останавливает? Да? Ну и второе, там, по-моему, только дети катаются. Я за ребенка, в принципе, сойти могу. Мама! Марта! Да, есть. Это лед? А, это пластиковый. Такой рот из дерева. Да? Классно. Тортики. Оп. Сладости. Вот, это традиция, деревяшечку. Potser tenim sort i hi ha algú per mi. Veniu cap aquí, perquè jo crec que ho hauríem de celebrar. Они так перетекают. Крокодил. Ого, очередь. Ничего себе. До самого конца моста. Обалдеть. Красота.
Ну, у меня так на камере все светло. Смотри. Очень красиво. Снежка не хватает. Хватает снега для полного счастья, да? Елочка, как по мне, лучше, чем наша центральная. Смотри, какие игрушечки. Это свечи. Офигенно. Хочешь побегать? Побегать? Мы вернулись домой. Анечка уже спит. Мы продолжаем работать. Мы поужинали. Простите, ребятки. Попили чай. Такая у нас дома красота. Елочка так светится в этом году. Прям мне нравится, как мы ее украсили. Многие спрашивали тоже также про гирлянду. Вот такую. И вот этот вот снежок, он на леске. Это все мы брали в Леруй Мерлин. Вот, много лет назад. Не знаю, сейчас продается, нет. Такие вот красивые получилось. Такая она заснеженная елочка. И шишки, мне тоже кажется, там же мы брали такие вот красивые. Вот это новые игрушки. В этом году я такие купила. Очень они мне понравились. Вот, а все остальное с прошлых годов. Вот Анечке такую вот подарили елочную игрушку. Они каждый год. В прошлом году тоже такая деревяшечка была и на ней фотография. В этом году вот они делали из палочек. Красота. Еще передали то, чем на Ане же занятия проходят в саду. Здесь вот Анины всякие рисовалки, каляки-маляки, которые она делала. Тут и наклеечки они клеят. Часто фигуры различными красками рисуют. Тут, кстати, ее вот она наклеечки, листики клеила. Вот зеленым цветом рисовала. Ну, у них прям вот ежика. Смотрите, какого красивого ежика делали. Ну, это за осень и вот начало зимы. И вот в конце тут уже ничего нет, ничего не сделано, потому что вот стол есть. Они приклеили сюда все, что должно стоять на столе. Ложки, тарелки, стаканы. И тут геометрические фигуры были, цвета. Вот тут тоже были наклеечки. Нужно было расклеить. Но Анюты не было. Поэтому тут она все пропустила немножечко. А я иду умываться. Я тоже смонтировала видео, поставила его выводиться, рендериться. Оно очень длинное, поэтому рендеринга будет идти тоже долго. У меня видео получилось на 32 минуты. Что-то прям вообще длинное. Умываться. Так что, ребятушки, всем спокойной ночи. Увидимся с вами завтра. Всем пока-пока. Пока-пока.